Chers collègues, chers partenaires, je suis ravie de vous saluer à notre réunion aujourd'hui. Aujourd'hui, on est le 22 mars et voilà, la réunion avec Monsieur Yunitsky, tellement attendue, qui est arrivé dans le cadre de notre série des émissions consacrée à la transition du groupe vers une phase d'optimisation de son financement et de mise en échelle. Alors, on va d'abord vérifier le son, la connexion. Alors, mettez un 10 s'il vous plaît, si vous m'entendez bien, si la qualité de cette émission est satisfaisante. Bon, je vois des dizaines de 10. Alors, aujourd'hui, on va euh, avoir un temps très productif et on va savoir les résultats du travail d'optimisation de son financement et de mise à l'échelle. Donc, pour transition vers le marché et pour nous rapprocher de la commercialisation de notre produit. Alors, Monsieur Anatoly Yunitsky, soyez les bienvenus. On vous attend. On va attendre qu'il nous joigne. Anatoly, Monsieur Yunitsky. Alors, chers collègues, on attend un tout petit peu la connexion. Je vois qu'il y a encore de plus en plus partenaires de partout dans le monde viennent de nous rejoindre dans le chat et à cette émission. Donc, on va vérifier le son avec Monsieur Yunitsky. Bonjour, Monsieur Yunitsky. Pardon, j'ai pas le son. Non, non, on vous attend bien. Et donc, la conférence a déjà commencé? Oui, on vous attend très bien. On va juste donc faire la connexion. Alors, pendant que nous réglons la connexion, vous avez la possibilité d'inviter vos partenaires, vos collègues, parce qu'il y aura des nouvelles très importantes que vous allez entendre aujourd'hui. Donc, envoyez un message à toutes les personnes qui sont intéressées à participer à cette réunion. Alors, chers amis, donc on va d'abord avoir la géographie. Nous avons l'Inde, Tchéquie. Donc, on va mettez s'il vous plaît votre pays, d'où vous venez, s'il vous plaît. Mettez dans le chat le nom de votre pays. Alors, bon, je vais vous lire. Ouzbékistan, Sénégal, Londres, la Russie, Vietnam, Kyrgyzstan, Bélarus, Japon même, Slovaquie, Colombie, Allemagne, Nigérie, Serbie, Slovaquie, Lettonie,
Donc Sénégal, Macédoine, Irkoutsk en Russie, Colombie, il y a même les États-Unis, l'Allemagne, Estonie, Slovaquie, Ukraine, Kazakhstan, il y a Canada, Samara, il y a beaucoup de ceux qui viennent de Vietnam, Philadelphie, Minsk, de Biélorussie, l'Allemagne, donc Inde, la Pologne, France. Donc, nous avons une plateforme tout à fait absolument internationale. Oh, je vois Équateur, l'Espagne. Donc, comme on a déclaré lors de nos rencontres précédentes, donc la technologie du transport par câble, elle est supportée, elle est soutenue dans tout le monde. Je vois Bolivie, Malaisie, la Russie, Autriche. C'est très, très chouette. Bon, alors on va essayer vérifier techniquement si tout va bien avec la connexion de Monsieur Junitsky. Anatoly, on va réessayer. Alors, il nous a rejoint, mais après, quelque chose n'est pas allé très bien. Alors, est-ce que vous pouvez nous soutenir avec vos likes et vos emojis pour que ça nous aide peut-être de supprimer les problèmes techniques que nous supportons actuellement? Alors, voilà, je vois beaucoup de cœurs, beaucoup de likes et Monsieur Anatoly est revenu. Donc, votre support émotionnel nous a beaucoup aidé. Синергетический эффект, да. Donc, c'est un effet synergique. Это так. Alors, bonjour, je suis très ravie de vous voir en bonne santé, en bonne humeur, malgré que c'est le week-end, vous avez décidé de passer cette journée avec nous. Je vous salue de la part de tous nos partenaires qui sont en train de nous écrire les paroles de soutien. Bonjour Всем добрый tout le monde. Кто там задать Alors, вопросы? je sais que vous allez nous poser pas mal de questions. Oui, oui, tout au long de nos rencontres qu'on vient d'avoir au cours de l'année passée et récemment, et au cours de toutes les actions en ligne. Donc, euh, pour l'instant, on ne revise pas la stratégie, mais on fait notre système de business pour garantir son croissance. Donc, on a tout à fait envie de parler avec vous, euh, d'aborder les détails. Où en sommes-nous? Quels projets sont déjà en cours? Et quelles sont les implications pour les investisseurs? Максим, Alors, вы bonjour совершенно правы Maxime, сказали, vous avez что raison, il речь ne не s'agit только о pas de смене changer de нашей stratégie, стратегии. mais de Речь идет faire о évoluer переходе le système инженерной системы в vers un двухфазное nouvel état. состояние. Tout Но système любая сложная d'ingénierie инженерная complexe система, а тем более euh, autoсообразующие, которые являются UST, passe par quatre проходит étapes. 4 этапа своего L'idée, развития. Это идея, это la платно-испытательные validation, доказательства, la это промышленно reproductibilité воспроизводимость et и la mise à масштабирование. l'échelle. Nous Мы avons успешно franchi les прошли trois первые premières. 3 Et этапа. aujourd'hui, Сегодня nous мы entamons входим la в 4-й этап. quatrième, la plus Он difficile. самый сложный этап. C'est l'étape Это où le этап, на котором système фокус doit UST prouver sa должны capacité доказать, что они à способны fonctionner non функционировать seulement à как petite клиенты не échelle, единичных экземпляров, mais à а l'échelle функционируют industrielle. в серийном Et c'est масштабе. précisément И именно под этим сейчас l'objectif de tous les ставятся упорки changements всем organisationnels, заявлениям в группе компаний. Это financiers авиационные, et финансовые, technologiques технологические. qui sont actuellement mis en œuvre. Да, Максим, я с вами. Alors,
Maintenant, pour être précis, quels sont les projets en cours du développement? Alors, il est important de comprendre qu'aujourd'hui, nous ne contenons plus de la technologie. Nous avons déjà un portefeuille de projets et ça, c'est l'essentiel. Tout d'abord, c'est le complexe Unilight, opérationnel depuis 2 ans. Notre premier projet. Nous avons déjà transporté des dizaines de milliers de passagers, confirmant ainsi sa fiabilité et sa sécurité. Nous avons recueilli de nombreux retours d'expérience, tant techniques que du côté des utilisateurs. Par exemple, nous constatons désormais concrètement l'efficacité énergétique de nos complexes. Et, et il ne s'agit plus de simples essais, mais d'une exploitation commerciale par rapport par exemple, si on prend électromobile de Tesla. Ce ne sont plus les essais, mais c'est l'efficacité qui a été prouvée et qui a été prouvée par des essais, en fait. Et deuxièmement, le projet commercial en construction au sanatorium de Sosny, en Biélorussie. C'est un projet prestigieux réalisé en étroite collaboration avec les autorités publiques. Troisièmement, des projets en Russie. Nous travaillons simultanément dans plusieurs régions. Il y en a plus d'une dizaine. Et nous prévoyons des progrès significatifs prochainement dont nous vous informerons immédiatement. Il y en a beaucoup, beaucoup vraiment. Et Vladivostok, la Crimée, Smolensk, Nijni Novgorod. Donc il y a un nombre de villes et de régions où on se trouve sur les stades différents de réalisation des projets. Quatrièmement, le Kazakhstan concernant la liaison Barlik-Kaskelen. Une étude de faisabilité a été réalisée et les paramètres ont été calculés. La décision finale revient à la région. Et je pense qu'avec le Kazakhstan, on a une bonne chance. Ce dernier est intéressant car il peut être mis en œuvre avec un impact budgétaire minimal grâce à une économie de projet dans le cadre d'un partenariat public-privé. Et enfin, cinquièmement, en matière de projets internationaux, il est essentiel de définir les bonnes priorités. Nous ne contenons plus d'évoquer la zone géographique d'intérêt. Aujourd'hui, la géographie du marché réel se dessine et la situation est fondamentalement différente. Actuellement, nous développons activement des projets au Moyen-Orient, en Asie et en Amérique latine. Il s'agit des Émirats arabes unis, de l'Arabie saoudite, de l'Inde, du Népal, de la Malaisie, du Cambodge et de Taïwan. Il est important de comprendre qu'il ne s'agit pas de simples demandes ou de négociations. Ces projets sont à différents stades de développement, allant de la phase de conception à des projets bénéficiant du soutien gouvernemental. Si on parle du Moyen-Orient, les Émirats arabes unis jouent un rôle clé. À Dubaï, par exemple, un projet s'étendant sur environ 27 km le long de la zone côtière est à l'étude. Et il ne s'agit pas simplement d'une ligne de transport, mais d'un véritable élément urbain, notamment axé sur le tourisme. Parallèlement, des travaux sont en cours dans d'autres Émirats où il y a des modèles de partenariat public-privé sont déjà explorés. Des investisseurs sont présents et surtout,
le soutien des plus hautes instances est acquis. Dans ce contexte, les Émirats arabes unis ne sont pas qu'un simple marché. Ils constituent une vitrine technologique pour le monde entier. L'Arabie saoudite, en revanche, présente une situation totalement différente. Il s'agit ici de projets d'une ampleur fondamentalement différente. On parle essentiellement de l'aménagement de territoires ex nihilo, de la création de nouveaux espaces urbains, ou de la création de nouveaux espaces urbains qui rejettent radicalement le modèle automobile traditionnel. Et ici, notre technologie s'intègre parfaitement, non pas comme un moyen de transport, mais comme le fondement de l'organisation spatiale. On atteint déjà le niveau d'une réflexion systématique sur les infrastructures. L'Asie est peut-être le marché le plus vaste et potentiellement le plus important. L'Inde, le Népal et les pays d'Asie du Sud-Est sont des territoires à très forte densité de population, au système de transport saturé et au budget limité. C'est là que le coût devient un facteur déterminant. Et c'est là que... Mais nous, nous sommes moins chers que toutes les alternatives. Et c'est là que nos solutions, grâce à une optimisation continue, commencent à offrir un avantage fondamental. Donc, je travaille pour ça les 24 heures sur 24, on peut dire. Et donc, nous avons plusieurs avantages. L'Amérique latine en est encore à ses débuts, mais elle est aussi très prometteuse. Des pays comme le Salvador et le Honduras manifestent un vif intérêt pour des solutions rapides et économiques. Ce sont des marchés où il est possible de passer rapidement du concept à la mise en œuvre, car le déficit d'infrastructure est particulièrement criant. Euh, Monsieur Yunitsky, donc ce que vous venez d'énumérer, tous ces projets, donc pour cette année-là, pour cette année, ça peut être vraiment prometteuse. Et le volume des projets qui sont déjà mis en œuvre, concrètement, qu'est-ce que cela signifie dans un avenir proche? 1 an, 2 ans, 3 ans? Quel effet cela donne pour les années les plus proches? C'est quoi le potentiel et le profit? Alors cela a plusieurs effets simultanés. Bien sûr, tout d'abord, c'est la mise à l'échelle. Nous passons de projets individuels. euh, donc, nous avons envoyé une lettre, on a donné la réponse. Donc, on passe de projets individuels à un système de mise en œuvre. Donc, on passe à l'idée du passage à l'échelle. Et deuxièmement, c'est la confiance. Tant qu'il n'y a que de la technologie, il y aura toujours des doutes, pardon. Lorsque des projets apparaissent, les doutes disparaissent. Donc, il y a toujours le risque de la corrosion, où il y a des doutes que quelque chose va clocher. On a toujours des doutes et tout le monde a peur d'être le premier. Parce que ce qui est le premier, c'est lui qui peut avoir des fautes. Mais quand on va avoir les projets, quand on voit les projets qui apparaissent, les doutes disparaissent. Et la troisième chose, c'est l'accélération des décisions. Aujourd'hui, de nombreux clients potentiels observent et chaque projet réalisé réduit leur temps de décision. Voilà. C'est pourquoi plusieurs clients
как только увидит первый quand проект, ils voient les неважно premiers какой вид projets, протяженности, 100 метров или 100 километров, это не имеет значения. c'est le fait Важен сам qui факт. compte. Есть S'il проект, y a и un он работает. projet qui travaille, donc И они c'est тогда примут très решение, к important. которому уже давно готовы. Et la Эти quatrième факты chose, c'est un effet воплощаются в своей d'entraînement. акции. Un Один projet en lance проект un autre. запускает следующий проект. Non parce que nous le Мы demandons, тоже mais просим об parce этом, que потому le что marché рынок commence à начинает réagir. реагировать, и как снежный ком, ну, не C'est все comme une страны boule описаны. de neige. И, наверное, не все знают, как можно с маленького Donc, снежка слепить on большой connaît ком, tous потому что qu'on peut вертикально faire une прилипает все petite больше и boule больше de neige снега. qui va en Вот уже devenir потом сам un катится. grand Вот у нас такой же boule эффект, de neige. эффект цепной Donc, c'est un реакции. effet d'entraînement, en fait. Я уверен, уже Et je наступит crois в que ça этом году. va arriver cette année. Максим? Et si on va prendre cet effet d'entraînement, l'inertion, quand le passage à l'échelle va aller, si nous regardons plus loin sur un horizon pluriannuel, 3 ans, 4 ans, donc si on prend une perspective plus éloignée, Ну, я бы все-таки взял alors меньше, взял le бы plus горизонте important se 2 лет. produit sur un Я бы horizon с de 2 ans. года происходят Et il y aura des главные événements les события. plus importants. Наши Les проекты projets превратятся в бизнес. deviendront des entreprises. Это означает, Donc cela появятся signifie повторяемые решения в l'émergence одном месте, в другом de случае. solutions reproductibles, Формируется поток заказов. la Да, это génération d'un означает, flux через de потому что мы commandes. не можем сразу принять много заказов, потому что надо туда расширять количество работников. Donc Это on имеет va avoir le nombre деньги des на вот clients эту постоянную деятельность, иначе qui a Максим grandi. зачем будет платить зарплату сотрудникам. Donc, Поэтому уже et появится il y aura même un fil кого-то de мы commandes. ставим в очередь из заказчиков. Et Ну bien и sûr, появляются on a тогда des устойчивые revenus выручки, durables потому что мы, естественно, в работу будем брать в émergent. первую очередь те Et проекты, которые дают cela, нормальную и реальную выручку. et cela est И directement это lié напрямую à будет связано с l'introduction IPO, en потому bourse. что IPO Parce это qu'une не traduction en идея, bourse, ce IPO n'est pas это une idée, c'est un нестабильный modèle бизнес économique с viable подтвержденной et финансовой éprouvé. моделью. И именно C'est это сейчас précisément ce вот qui est нам en и train d'être продается. créé. Et vous dites que là, actuellement, à part la commercialisation, un important travail d'ingénierie est mené en parallèle. Oui, Да, это так. c'est Я vrai. Comme как инженер работаю над ingénieur, je технологиями travaille легких атомов и прочее. déjà sans arrêt Недавно и là-dessus. вспоминаю даже на свои первые идеи, там Il y много a десятилетий plusieurs назад, и видишь, dizaines насколько они d'années, были mais ils наивными. étaient en quelque sorte Потому naïfs. что реалии, они накладывают Donc, il отпечаток pose на un effet sur la реализуемость вот réalisabilité идей, des потому idées что parce que l'idée идея et les и projets реализованный réalisés, проект, технология — suivant la это совершенно technologie, разные ce вещи. sont deux choses Вот différentes. многие там говорили, тоже Илон Donc, Маск, идеи полета на Луну. Elon Musk a Это parlé идея, des vols причем глупая des идея, personnes зачем нам envoyées Марс? sur le Посмотрите, как Mars, многие восприняли mais это, c'est да, хорошо. Ой, à quoi bon он настоящий envoyer инженер, он думает о des будущем gens sur le Mars? планеты. Да C'est какое, quoi какое будущее? le Посмотрите, futur давайте de убьем la наш planète? родной дом, раз Pourquoi мы nous на devons планету tuer загадить полетите, notre возможно, planète et и on полететь va даже к другой salir une планете, autre причем planète? билетом в одну сторону стоимостью Donc, миллиард ce sont des долларов. projets Где-то qui в облаке, prévoient который можно добраться plusieurs быстро, milliards где-то в de другом месте, dollars, alors где qu'il нет y a домов, des где endroits проблемы, sur la нет Terre ничего, да? qui Просто sont значит идея. extrêmement Это pauvres. мечта. C'est une idée А вот sans воплотить, rien, mais попробовать эту идею воплотить. réaliser une idée, Поэтому, c'est когда c'est это ça Артемий qui est le Леонов plus был идеей, то difficile. сейчас это уже не идея. Это уже Donc, серьезный c'est un инженерный продукт, produit причем d'ingénierie сложнейший продукт. Это compliqué, же sophistiqué, et отраслоуживающие on va технологии. avoir une Это не technologie. чита там автомобилю Форда. Par exemple, si Форд nous же не prenons la создавал voiture космос. Он не Ford, строил дороги, не проектировал il n'a асфальт, там, pas мосты, bâti путеводные, les заправки, autoroutes, нефтепереработку и много les чего другого. usines, c'était Это fait делали par другие. les autres. И это посложнее, чем то, что Donc, сделал Боинг, ou ceux qui ont fait le который был Boeing, вообще-то лесопромышленником и l'avion Boeing, делал, образно говоря, скамейки, табуретки и столы, а потом решил зайти в c'était fait par авиацию, la потому personne что qui a fait скоро d'abord les самолеты tables et les будут chaises, идеей. mais puis il А est потом понял, voulu de что passer победили vers они на Тихоокеане, они l'aviation. перешли на алюминий,
Donc, on a Сделали именно trouvé так, есть le mélange гибридические самолеты, d'aluminium собственно, et comme ça, кто и on a создал авиацию, да? Где inventé он делал le профессионалов, grand он что, avion. аэропорты проектировал, строил? Он взлетно-посадочные полосы делал. Вот он создавал Alors, систему управления il самолетом, a вот он créé заправками le занимался système de direction d'un avion. самолетов. И, может быть, он нефтепереработку делал, чтобы Puis, был керосин для работы en двигателей, passant да, par l'industrie авиационных. des Они это hydrocarbures, вот donc делали, да. Поэтому вот отраслевые вещи делали немедленно. les Вот choses те же liées au domaine Сименс, de заводской, где l'industrie Манчестаудовский, вот это n'étaient pas faits par отраслевая tout le штука, да. monde. Но все равно они потерпели неудачу, потому что Alors, ils недооценили ont инженерные sous-estimé сложности и les сделали систему complicités ненадежной. d'ingénierie. Допустили аварию, погибли 13 туристов, и это Quand il направление y a des закрыли, touristes qui списав в ont убыток 50 péri, лет alors инженерного труда ils и шесть с ont половиной миллиардов abandonné долларов, cette idée. потому что инженеры ошиблись, C'était à cause допустили des первую erreurs des ошибку. ingénieurs Это уже qui невозможно исправить. Вот c'était plus понимая все impossible de это, corriger. и идет постоянно, и я как генеральный конструктор этим руковожу, идет Donc, важный il y a un процесс double по processus оптимизации совершенствования всех d'optimisation de tous элементов, les чтобы éléments комплексы ввести. Это все euh, электромобили, это высоконапряженные électromobiles, системы стакада, это infrastructures au инфраструктурные deuxième niveau, платформы, в первую очередь системы les systèmes поведения управления. Это очень сложное направление. Это системы тягового электроснабжения, тоже непростая штука. Тяговое электроснабжение, это на железных дорогах, это одна из главных et проблем. Это donc il faut стрелочно-переводы aussi и много чего другого. И только за последний simplifier месяц les мною в conceptions. работу направлены, ну и как генеральным конструктором, десятки, если не больше Et сотни, donc, предложений по on инженерной a оптимизации отдельных envisagé quelques элементов и узлов. То projets есть мы не d'optimisation. на ларах почитаем, нет, мы работаем Donc, совершенно on travaille постоянно. là-dessus И sans cesse. основа для совершенствования Donc, la испытаний, base которые des происходят essais сейчас, в том числе на первых que nous sommes en train de проектах, voir, где мы de видим, faire, ведь главное увидеть не il y a достоинства, des они теоретически avantages понятны, а et недостатки, les какие-то défauts. огрехи, пусть даже мелкие, On les note tout de но suite, mais их важно устранить, и il est très поэтому мы important de les постоянно над этим supprimer. Donc, работаем, on чтобы travaille уже là-dessus на sans cesse. масштабируемость выйти с оптимизированной системой. Alors, То есть мы en фактически fait, по nous малому пересобираем reconstruisons le système de fond en систему. comble. Это отраслеобразующую Donc, транспортно-инфраструктурную технологию. et notre objectif est И de наша rendre задача les сделать и transports транспорт не non просто seulement эффективным, efficaces, mais а aussi максимально доступным, accessibles que экологичным и possible. безопасным. Что Si это je означает? parle plus concrètement, Снижение il faut мотивации весомости simplifier la конструкции, в первую conception очередь рельса струнной путевой структуры, анкерных и поддерживающих des опор, supports, des опорных nœuds узлов. de support. Если сравнить с традиционными Si палочными on эстакадами, compare которые avec используются des для estacades hautes государственных железных qu'on дорогах, utilise dans les voies например, ferroviaires en в Taïwan, par Тайване exemple, на построили японцы железную дорогу скоростную, даже трудно donc назвать ее c'est une высокоскоростной, там voie à скорости grande существующие. vitesse. Так Donc вот, ils у ont них la ходовая voie, структура, это балки железобетонные, la structure с avec опорами des и supports et de фундаментами опор, fondements. которые испытывают огромные нагрузки, ну, где-то порядка C'est à peu 100 près тонн 100 tonnes de matériaux материалов на par каждый un метр. mètre. У Et нас в dans 100 раз notre меньше, мы technologie, слабо il y a потянем, beaucoup moins порядка тонны, matériaux. 100 100 раз. fois А те же moins de материалы, matériaux сталь, on причем demande. высокопрочная сталь, они же арматуру используют в огромных количествах, там высокопрочная сталь. У нас Donc тоже nous высокопрочная avons сталь, только не в виде l'acier арматуры, а в de виде grande других qualité. элементов. Ну так, наверное, это и C'est снизило pourquoi и stoимость, упростило технологию, ça a потому что там, simplifié где la ему нужно был technologie et a высокотонный réduit кран, то мы le можем coût. этот элемент вручную поднять, то, что он весит там 20-30 килограмм. Поэтому вот важной Et задачей donc c'est très совершенствовать, то есть important это de мы не достигли предела совершенствования, важная задача d'aller à это la делать. perfection Это использование et только непродуктов для utiliser des вами изделий. matériaux До этого мы produits en было série, критически réduire. надо было сделать то, чего нет. И поэтому приходилось заказывать то, On чего a dû правительство не производило, и это, ну, в разы удорожало. Например, там réduire les besoins de здравствуйте, есть fabrication. элемент из алюминия, ну, неважно какой. И его нет Donc il y в a продаже в certains промышленных пусках. Значит, matériaux надо qu'il faut заказать в Индии, commander надо заказать производство. la production Причем
в et малом un petit объеме, в малом volume. масштабе. И тогда этот элемент будет стоить там порядка 10 Donc, тысяч долларов cet élément за peut тонну. А если coûter взять этот элемент, который beaucoup выпускается plus промышленно, cher, допустим, mais лист там, si on полоса, a un уголок по petit стандарту, matériel, то цена будет il y a 1000 долларов за des тонну, pièces qui электроснащик. coûtent des milliers Поэтому мы de сейчас dollars. уже переходим Donc, вот на on уникальный passe, узор, on est en train de потому что у passer нас вот этих два des выхода pièces создать, да, uniques чтобы продемонстрировать et работу difficiles системы. à Уже на замену вот trouver этих элементов на то, что выпускается чисто в vers les промышленности. pièces que И l'on peut trouver чтобы у нас dans было l'industrie стопроцентное это замещение, мы не locale. зависели от других стран. Так, и это, ну, нам Donc, удается on это arrive à делать. le faire. При этом мы упрощаем технологии монтажа и Et переходим как из on безземельный монтаж и тяжести simplifie разрешения l'installation, эти le есть, и montage. уже мы будем при масштабировании, в проектах реализовать Et эти donc, les технологии, technologies которые sont сильно упрощают и simplifiées qui удешевляют réduisent систему, le потому что надо système, понимать, le и coût de le многие système. недооценят тот факт, что на самом деле стоимость смонтированной Et le конструкции coût определяется не стоимостью материалов, des а constructions стоимостью est технологии. Потому что материалы можно купить за défini 1000 долларов за тонну, а par la потом где-то technologie. там надо просверлить отверстие, где-то нам нужно нарезать резьбу, где-то снять там, Donc, я не знаю, сделать parfois, on закругление, arrive что-то à отрезать, что-то réduire приварить и так les далее, coûts а en потом с trouvant помощью les нескольких таких вот solutions электронных techniques. кранов все это смонтировать. В результате то, что стоит 1000 долларов за тонну, стоит уже 10 тысяч долларов за тонну. Alors, Поэтому надо on брать doit стоимость prendre не le coût материалов, non а стоимость des смонтированной matériaux, mais конструкции. Так вот, врачи le получают coût des больше, чем стоимость constructions материалов. installées. Закладывают технологии. Donc, Поэтому мы постоянно над nous ними éliminons tout работаем ce и qui est усовершенствуем. superflu И переходим на et безземельный cela монтаж, porte чтобы все-таки не ses упираться на fruits. землю, во-первых, не Et нарушать on экологию, pense чтобы aussi не à строить каждый день l'écologie, дороги и так далее. И не везде можно подъехать, а если мы идем по parce qu'il болоту, y a а если мы пересекаем озеро des или endroits реку, то qui ясно, мы sont должны идти это difficiles не à по земле или accéder, там по воде, donc on y а pense выше. aussi. Так. Et Ну и еще мы, естественно, сокращаем bien sûr, производственную on цикл, réduit потому les что déchets, если мы parce там que si, par купили лист exemple, on a acheté une feuille металла de за métal стоимостью pour un 1000 mille долларов за de тонну, dollars потом par ton, вырезали элементы оттуда, alors то иногда элемент так il y a des сконструирован, éléments et что construits de telle половина металла façon уходит в qu'on отходы, a beaucoup de то есть déchets. в стружку, образно говоря. Но это Mais les существенные свои части déchets, воды, ils они вообще в стоимость font partie du изделия. coût. Так надо Alors, это il faut максимально réduire les минимизировать, и мы тоже déchets над этим работаем. au То есть мы maximum. Donc, убираем nous все éliminons tout ce qui лишнее. est superflu. Ну, это как C'est comme скульптор, un он sculpteur отсекает qui coupe все tout лишнее, ce qui est и из буханного superflu. грубого камня, ну, Et получается après, шедевр. il arrive И à это faire дает un результат. chef-d'œuvre. Le Стоимость coût de наших nos решений должна solutions стать ниже, чем devrait самых être дешевых inférieur à celui des конструкционных lignes de нововведений в tramway traditionnelles стандартных les коробках. moins chères. Да, Alors, Максим? oui, Maxime, oui, je vous remercie de votre réponse. Nous voyons que le travail vous avez fait par rapport à l'optimisation de vos propres décisions, solutions. Et de cette façon-là, la technologie UST devient avantageuse par rapport aux autres technologies. Euh, Monsieur Yunitsky, vous avez passé un grand chemin les 10 dernières années et en parallèle, vous avez fait la commercialisation de vos projets. Mais cette année, vous, euh, en se basant sur votre expérience et sur votre extraordinarité, tout ce que vous faites est pas standard pour les autres agents. Et donc, vous avez pris la décision importante qui fait un tour clé, la nouvelle logique de mise en œuvre des projets. Parce qu'on a entendu que le modèle que vous avez suivi, le modèle standard,
elle était moins effective que celle que vous voulez mettre en œuvre maintenant. Donc, je vous propose de vous parler de cette nouvelle logique, de ce nouveau modèle de Звук projet. ведущего что? Звук? Да, можете еще раз сначала, потому что Все? был, да, отключен микрофон. А сбой? Ну, Все нормально, то все есть хорошо. я хочу Oui, пояснить и je предыдущее, peux вот только что alors сказал, по совершенству, expliquer пояснить, потому что ce иногда, que vous когда общая фраза, venez не совсем понятен de смысл. dire. Вот даже, ну, тут надо проводить Donc, некие il аналогии faut faire параллели. des Вспомните, как analogies. появилась Si мобильная связь. on nous Я rappelle помню, как в comment 90-е on a годы eu les я téléphones тоже portables. ходил с чемоданом Donc, est-ce que весом, vous наверное, vous килограмм 10, souvenez les premiers вот с такой téléphones трубкой, portables? C'était un и grand радовался, вот appareil мобильный телефон. que l'on portait dans le sac. Но потом Mais начал совершаться après, мобильная связь, и уже появились кнопочные ils ont телефоны. Вот fait сделали les шаг вперед, очень transformations интересно. Конечно. Уже чемодан et исчез, donc уже on в pouvait карман se помещался, да? passer d'un sac Ну, et это on же еще не pouvait le чудеса mettre еще. А потом dans появился la iPhone, poche. когда мы одним пальцем. Et maintenant, Оказывается, там можно on и peut juste le tenir фотоаппарат, и dans la видео, main et и se как servir солнце, de deux и это doigts. Et le компьютер, и что portable est машина, devenu un и все это, outil да, qui nous sert уже в d'ordinateur телефоне. Так вот, вспомните, какой прогресс, et да? de tout. Так любая Donc, система проходит эти n'importe стадии. quel То есть рецепт système не значит, что peut надо passer ces чемодан étapes. уменьшать там в размерах, чтобы легче носить. Donc, А надо il эти faut системы toujours включать. И reviser le тогда, système. тогда Et появляется quand on новая revise les возможность. systèmes, И мы это on только a и сделаем. de nouvelles И поверьте, possibilités что qui многие решения s'ouvrent. на наши новые, они сильно отличаются от того, что есть сейчас. Donc, et И ça, это правильно, c'est потому assez что мы correct. движемся C'est вперед. une Мы période за où, меньшие pour деньги moins можем купить d'argent, on va гораздо vendre le более produit качественный продукт, plus, более d'une qualité надежный, более plus безопасный, élevée. более эффективный. Это, естественно, с большим удовольствием это будут Donc, les покупать наши clients vont заказчики. nous acheter Поэтому, volontiers. да, у нас новая логика реализации проекта. Alors, И раньше проект рассматривать как отдельное les, транспортное решение. Ну, вот les туда projets дорога, туда дорога. Но doivent être envisagés нет, так localement. и только дорога. Но, извините, мы Donc, on больше, fait чем дорога plus делаем. Мы сегодня qu'une voie, переходим qu'une к другой route. модели, On va проектной passer модели, когда vers le проект modèle это не de projet, транспорт, не où только le транспорт. projet, ce n'est pas Проект seulement le это transport, инфраструктурная mais un система. système Взять d'infrastructure. даже там 19 век. Nous Сейчас там adoptons un используется много modèle железных différent. дорог. Ce n'est Не plus просто un это simple дорога, потому что, transport, чтобы строить mais un дорогу, нужна projet промышленность. en tant que Железки système производить, металлы и d'infrastructure. паровозы изготавливать, да. Qu'est-ce А que cela строительство может signifie? там Il y a le целые отрасли, transport, l'aménagement чтобы du дорога. territoire, А потом где там в рабочем industrie, надо жить, появятся énergie, города, которые обслуживают все это. logistique. Il И вот s'agit здесь d'un ensemble приходит генезис, intégré. потому что там не проект Donc, транспорта идет, c'est там la изменение logique логики развития du территорий. То développement есть des это territoires qui изменилась change инфраструктура, complètement. проживания, расселения, работы, ну и так далее. И вот Et voilà ce мы то же qu'on est en самое train de сейчас уже faire на понимании и maintenant. на On реализации вот этой aspire модели, vers когда ce мы modèle où предлагаем on проект propose un как projet инфраструктурную comme систему для un комфортной работы. projet, comme un И système что это означает, и что это d'infrastructure. включает Donc, в comme себя? je viens de Ну, во-первых, dire, это транспорт. il Второе– s'agit du это развитие transport, территории. de Далее– l'aménagement это du промышленность. territoire, des domaines Далее– это de энергетика. l'industrie, Далее– énergie это логистика. et Ну и, la естественно, проживание logistique людей, et урбанизм. l'urbanisme. И это единый Et c'est vraiment un инфраструктурно-логистический комплекс ensemble логики intégré транспортно-инфраструктурного sur, коридора. Это совсем иная qui est basé логика. sur un И système поэтому, естественно, работа с d'infrastructure. заказчиками, она C'est сейчас pourquoi nous переходит на другой passons à un уровень. autre niveau. Анатолий Эдуардович, именно под это и будут Et создаваться c'est корпорации précisément pour cela транспортного que des развития, о sociétés которых sont вы créées, говорили ранее в dont нашей vous с вами parlez беседе. avant. Oui, Да, tout и à вот это fait. понимание, оно произошло у меня, я давно об этом J'y ai думал, но оно pensé произошло недавно, когда случился кризис, и avant, я понял, что mais мы je вообще suis venue à на cette грани idée коллапса, récemment грани исчезновения, вся технология, вся группа quand компаний. j'avais eu une crise. Ну, я тогда Et quand обратился к нашим je me suis инвесторам, они adressée à nos поддержали, investisseurs, услышали, ils m'ont мы вышли из этого soutenue кризиса, даже et создали ils ont подушку créé un безопасности. coussin Но я de понял, что sécurité. дальше так On ne peut нельзя развиваться pas из se кризиса в кризис. développer d'une crise à l'autre. Il faut Надо faire по-другому, да? autrement. И вот как раз тут и история вот Et donc, появления cette отраслей, histoire de création de допустим, domaines,
de la железной voie дороги, ferroviaire, или par там exemple, автомобилестроение, вот тоже Детройт, да, ou это de автомобилестроение, construction они все automobile. переработка вся, это же автомобилестроение. А вся химия, Les industries chimiques, получение la топлива, production du бензина, fuel, машин, там, des hydrocarbures. полимеров всевозможных и так далее. Tout Это ça, все на c'était fait pour автомобиле, les или automobiles. Ou авиация bien тоже. si on prend l'aviation, То же si on prend самое. Это Dubaï, же не ce просто n'est pas бетон juste le среди béton пустыни. parmi Это le бетон désert, вокруг аэропорта. mais c'est Это une хаб, sorte de hub. крупнейший в мире хаб. euh, И поэтому Дубай это и et c'est возник pourquoi вокруг хаба. Dubaï a été Вокруг, créé собственно autour говоря, du от hub вот этой авиационной de ce отрасли. Не domaine самолетов, d'aviation. а отрасли. Там много Il моделей y a eu, самолетов, il y да? a beaucoup Но de там, где modèles крупнейшие аэропорты, d'avions, туда d'aéroports, прилетает ежегодно, ну, et il y порядка a 100 миллионов à peu человек près 100 прилетает. millions de Это personnes создает бизнес qui определенный, viennent да? chaque fois, И вот это все, chaque année à Dubaï. ну, как вот произошло вот это вот Donc, il y a eu щелчок понимания, что да, хватит ходить и cette просить, idée хватит уговаривать. Заказчиков, d'aller не знаю, demander неважно à chaque кого, fois, а давайте mais предлагать. l'idée de Они proposer говорят, au они не lieu de просили. demander. А давайте создадим группа компаний, Donc, le groupe создаст de sociétés va корпорацию, créer une и корпорация corporation et будет la реализовывать corporation проекты, va ну, как réaliser des Манхэттен, projets как sans Южный demander Соединенный, personne. как и Comme le chemin de железнодорожники fer тоже, aux строят États-Unis, автомобильные дороги, ils тоже ne никого не demandent спрашивают. personne, ils n'ont demandé Была пустыня, там personne. просто Il y a одна eu дорога, un проложили désert дорогу, и потом et только on знать fait une дальше. route et après Производство, заводы, фабрики, да. les villes Давайте ont так же été действовать. créées. Donc, on peut faire la même Естественно, это chose. мы не в вакууме, и, естественно, Donc, предлагать это on все в doit первую le очередь proposer правительству. en И premier я не привожу lieu примеры au раньше, я сейчас gouvernement. могу просто Et je peux привести citer пример, aussi допустим, на un примере exemple de Vietnam Вьетнама, которому нужна qui очень a besoin скоростная дорога d'une route à прямой grande в тишине. Но vitesse, не просто как comme дорога, а le как коридор, corridor, где будут люди жить, là où on где peut будут вести vivre, все on peut хозяйство, faire de где будут l'agriculture, свои où il y подстанции, aura свои un espace энергетики, avec sa propre énergie, где où il y есть aura связь, потому что мы можем же мобильную связь la разместить на connexion, наших антенных опорах, des вышки, и можем communications, вообще всю связь зашить в euh, оптоволокно, в путевую структуру, des тогда нам fibres спутники не нужны optiques. будут, так, которые не надо запускать там, и что безумно Donc, дорого, и они же рано или поздно падают, они же не будут вечно крутиться вокруг Земли. То есть это tout ça все va как бы être сложно. fait en complexe. Но M- объяснить это Mais c'est правительству impossible de невозможно. l'expliquer Потому au что gouvernement любое parce правительство que ориентируется на то, chaque что есть на gouvernement рынке есть est дороги. orienté sur Допустим, ce qu'il китайцы voit строят sur дороги, le японцы строят marché. дороги. Значит, Il это к ним voit qu'il обратиться. y a des Допустим, японцы chemins хотят. japonais, И там рассматривается etc. проект Donc, ils скоростной vont железнодороги. s'adresser à eux. По самым скромным оценкам, это просто дорога. Это не будет Mais il ne та s'agit инфраструктура, pas которую я сказал. Это des будет просто дорога, infrastructures, il как мы s'agit понимаем. que des routes, des voies. Стоимостью, ну, Et le 66 coût peut миллиардов être долларов. Мы можем эти 67 дороги milliards de построить dollars. Et за nous, nous 10-15 pouvons миллиардов mettre долларов. en Ну, œuvre по-моему, une route 50 pour миллиардов. 10 ou А потом 11 еще дадут milliards de нам dollars. 15 миллиардов долларов, и Et не напрягая sans правительство, donner beaucoup постройте d'efforts современный город, au потому что gouvernement de люди bâtir будут une сами ville. покупать дома, причем на стадии Et les фундамента gens vont жить в этих домах. То есть avoir не надо envie правительству финансировать все d'acheter это. une maison Это пусть dans un tel endroit. население профинансирует и всю остальную инфраструктуру. Mais il И для faut этого надо взять avoir детальное обоснование, бизнес-план, где это все описать. la Нельзя на description. On ne пальцах peut pas объяснять. Это l'expliquer sur показать, les doigts. Il почему faut это стоит le столько, а не noter, le по-другому, présenter. да? То есть Donc, показать постройку montrer la сетевой структуры, construction, опор, антенных опор, comment, à станций, quoi ça вокзалы, ressemble, инфраструктуры, показать, mettre какой les подвижной dessins, состав, и описать faire его, de bonnes показать конструкцию, descriptions показать des характеристики, caractéristiques, расход энергии, les топлива, там, dépenses énergétiques, других вещей, montrer показать la безопасность, sécurité, экологичность, все прочее. écologie Оценить объем et перевозок. Это тоже montrer le volume непросто, потому что des многие transports опираются на potentiels. существующий уровень Donc, потребления. Ну, допустим, le, le мобильная связь, volume de когда la она появилась, то consommation actuelle. разработчики, ориентируясь на то, что есть вот проводная связь, в каждом почти доме стоял телефон, определили, что будет, Donc, quand ну, il потребность s'agissait около des 500 téléphones, мобильных телефонов будет on по всему a миру.
Сейчас On a fait мегафоном aussi влияет, а то было 500, des 500 expectations, штук, не тысяч, не миллионов, 500. des calculs, И ошиблись, потому что формируется новый рынок. et on étudiait le И мы marché qui формируем était новый en рынок. train d'être formé. Это другой рынок. Это не рынок железной дороги или автомобильного транспорта. Et Это новые nous avons, пользователи. Потому что они будут ехать nous pourrons быстрее, aussi nos дешевле, propres безопаснее, экологично и так utilisateurs, далее. И потом даже tenant товарищ compte инженер, de он tous les поймет. avantages. Вот надо это оценить. Donc, Оценить évaluer le себестоимость coût du проезда, оценить стоимость trajet, билета и le понять, coût des transports какой такой et упрощающий montrer показатель le прибыльность стоит. profit, la rentabilité И de tout показать ça. развитие Comment on территории, peut что даст определенный город développer le для развития territoire, montrer страны, euh, для решения le многих bien там que ça проблем и peut faire сельскохозяйства, и au pays, демографии, и других вещей, même au и niveau безопасности, допустим, démographique, продовольственной безопасности или энергетической. et montrer tous les Допустим, avantages par мы же rapport добавим, à проблемы эти не l'écologie. решены. Вот сейчас там идет, ну, прилеты, и что, логистика вся легла, а все продукты питания, они привозные. И что? Et Что в магазинах ничего не будет? А надо si производить on всякую там вкусность prenons par продукты exemple питания, les причем produits, on правильные ne peut продукты, pas которые les не химия, importer tout le temps. Il органические, faut да? quand même faire Вот. И вот это cultiver все мы можем ses реализовать, propres вот cultures создать. là où Сейчас в l'on одной habite. локации сейчас идет эта работа, она непростая, и мне надо это понимать, что Donc, on ne нельзя peut вот так pas взглянуть. le Но пусть faire скоро это мы уже instantanément. об этом объявим. Тогда Donc, вот эта la корпорация может идти в corporation любую другую страну, в том числе во peut Вьетнам. venir, Не просто donc дайте ne pas денег, не juste просто demander de санкционно l'argent, заходите, а с миссией другой. Мы хотим это mais сделать для вашей il y страны. a un autre message, Это не c'est мешайте нам, que а nous помогите. avons envie de faire du Примите bien à на votre внутреннем рынке. pays. Aidez-nous. Так, в том числе с выходом Voilà. IPO. C'est une autre approche. Так, поэтому мы не создаем не Donc, просто дороги и транспортные линии, nous мы ne créons создаем pas de целые lignes, экономические mais системы nous créons des логики systèmes и инфраструктуры économiques логистического particuliers. коридора. И Et cela a это уже déjà commencé. процесс начался, как Le вы уже видели, processus a правительство делает, déjà мы été говорим. entamé. А On a очень eu des интересно, стороны négociations властей, я préliminaires. имею в виду государства, они Les определенно autorités ont manifesté leur выбираются intérêt. для этого территории. Les Там идет territoires поиск уже земельных sont en участков cours de реализации sélection этапов этих проектов. И формируется et юридическая le база. cadre Это juridique тоже est en cours непростая вещь. Я думаю, d'élaboration. что в том числе нам надо сразу Compte создавать tenu de так ce qui корпорацию, чтобы она быстро вышла précède, на листинг, il и apparaît она появилась clairement не через краудинвестинг, это только, que так, видите, il вещь, apparaît clairement que nous есть développons non pas инвестиции и un ensemble de коллокация projets, международные доли. mais То есть, un ну, как, système. ну, это фактически не Donc, IPO, c'est но pas что-то IPO, mais похожее. quelque В chose IPO и qui ressemble. законодательство любой страны позволяет Et la достаточно loi du быстро pays это сделать, le permet потому что то, что мы de faire создаем, assez оно rapidement. не пустышка, это не Donc, с нуля ça, все возникло. Корпорации создадут компании, которые на рынке уже больше 10 лет, причем il успешно. s'agit d'une Вот. И société поэтому корпорация, qui она se имеет trouve и sur le marché материальную depuis часть une dizaine в d'années. виде вот того, что создано по Donc, технологии и в Беларуси, и в Объединенных Арабских Эмиратах. Имеет интеллектуальную часть, в том числе оценка интеллектуальной собственности, патенты, научные il y a des работы, научные travaux исследования, не МОК, scientifiques qui sont университетские, en великие cours. результаты, у нас тоже их много, да? То La есть корпорация corporation будет иметь вот va это все, avoir а не tout просто, ça, как, допустим, Hyperloop, который вот просто из воздуха возник, pas juste и просто, а давайте quelque мы это chose qui est сделаем. pris de Ничего не l'air. было за душой, Non. ничего абсолютно. И не было прошлого. Ведь мы же настоящее будущее строим на Nous фундаменте прошлого. construisons le futur Ну и что, sur la они за base 10 du лет привлекли passé. около $2 миллиардов, ну и обанкротились, ничего не сделали, и да и не могли это сделать. Alors, nous А наша avons история, une вот histoire меня в en tant частности, que как того, кто это все l'entreprise, создает, и même moi, родоначальник, ну, история более 50 je лет, crée ces choses depuis напряженная déjà работа, огромная, серьезная. une Я cinquantaine уверен, d'années. тоже огромные C'est деньги, un там grand труд travail миллиона, et il y a миллиона человека, beaucoup часов de инженеров, gens да, qui миллиона. y Это ont огромный труд, и contribué. это же C'est есть un grand база у travail нас qui a été есть, déjà да. fait. C'est notre И base, поэтому notre мы fondement. формируем не Donc, просто ce n'est набор pas проектов, а комплекс juste систем. Это инженерные системы, технологические системы, экономические un и ensemble de projets, mais un финансовые системы. système.
Et on peut distinguer deux niveaux principaux. Le premier concerne des projets relativement compacts, urbains, touristiques, donc comme sanatorium dans le SNI. Il y a des projets pilotes. Donc, c'est l'effet. Donc, leur objectif est une mise en œuvre rapide, euh, démonstration de leur efficacité et l'instauration d'un climat de confiance. Et le second niveau concerne les corridors d'infrastructure et le développement territorial intégré. Dans ces projets, les transports deviennent partie intégrante de l'économie au même titre que le développement résidentiel, la logistique, l'énergie et l'industrie. Donc, c'est ça ce que nous avons envie de donner à votre pays. C'est le soutien. Et on n'est pas le concurrent de personne. C'est le gouvernement qui a un choix. Il peut choisir qui peut attirer les fonds étrangers ou bien investir ses propres fonds, où il y a des fonds tirés de notre pays qu'il faut retourner. Donc aujourd'hui, on parle, il s'agit, il ne s'agit plus aujourd'hui d'un projet ponctuel, il s'agit d'une technologie qui investit simultanément plusieurs types de marchés. C'est la combinaison de ces deux niveaux qui permet une mise à l'échelle. Donc, dans certains endroits, elle sert de vitrine, dans d'autres, d'outil de développement territorial et dans d'autres encore, de solutions à grande échelle pour les villes. Et c'est là le point essentiel. Et chaque nouvelle région n'est pas un simple projet de plus, c'est un nouveau moteur de croissance pour l'ensemble du système. C'est précisément ainsi que se forme l'échelle qui déterminera par la suite la capitalisation et la stabilité de l'ensemble du groupe. Merci beaucoup de votre réponse. Donc, je vois les réactions. Il y a 400 personnes qui nous regardent aujourd'hui. Je vois leurs réactions et je voudrais m'adresser aux investisseurs. Est-ce que vous réalisez quelles perspectives nous attendent? La création de la corporation, c'est une voie autonome pour que la technologie EST, tout ce que M. Yunitsky fait en complexe, ils peuvent donner cet effet synergique. Dimitri, est-ce que tu peux lancer le chat pour donner le retour de nos écouteurs par rapport à ce qu'ils viennent d'entendre? Donc, quel est votre avis, quel est votre ressenti par rapport à ce que vous venez d'attendre? Ah, je n'ai pas encore parlé du secteur de la grande vitesse parce que je voulais à vous aussi avoir des retours. Oui, je vois. On va aller étape par étape. Oui, je crois que je comprends plusieurs choses. La réaction est essentiellement positive. On nous écrit que c'est parfait, c'est très bien. Donc, il y a beaucoup de retours positifs. Ce sont des nouvelles bombiques, comme on dit.
nos amis de Спасибо, Kazakhstan. дорогие Alors, chers инвесторы, спасибо вам за investisseurs, вашу merci de обратную vos связь. retours. И вот то, о Et чем alors, сейчас сказал Анатолий Эдуардович, ce конечно dont же, M. нас, Yunitsky инвесторов, vient de очень parler, интересует les высокоскоростные направления, investisseurs потому demandent что это souvent важный où блок en est-on в целом concernant le технологии secteur de la logistique. grande Анатолий vitesse, Эдуардович, parce que отдельный c'est un вопрос sujet à part. по этой теме. Qu'est-ce qui se Что сейчас passe происходит с avec le secteur высокоскоростными de la grande направлениями, в vitesse? какой стадии, Où потому что об en этом очень est-il? часто и инвесторы спрашивают, Et ну и в en целом нас gros, всех nous sommes этот вопрос tous интересует и волнует. préoccupés par cette question. Да, Oui, тогда, наверное, это вот alors надо on va горизонтально en изложить parler так, plus en détail Будем очень pour чтобы было понимание, que да. ce soit plus Потому что, clair. опять же, ведь участие в Euh, технологии la для question чего делается? Чтобы technologie участвовать потом в проектах pour и les получать mettre en œuvre прибыль dans и les вознаграждение, projets так? et А recevoir le если, profit. допустим, участие Et в si технологии не приводит к la участию в проектах, participation значит, что aux ты не имеешь technologies долю в технологии. Она не n'amène реализована, pas и ты à la ничего participation не vers получил, и ты au потерял projet, donc деньги, инвестиции, c'est-à-dire да? que c'est pas rentable. Поэтому вот в Donc старой логике, notre когда position мы привлекали вот те, est ну не мы, dans а telle приходные инвестиции, logique. привлекали инвестиции в Quand on a промышленность для tiré рынка, чтобы создавать les fonds, технологию, то там, в общем-то, по остаточному on a принципу dû приходилось работать, travailler. потому что было недофинансирование, и поэтому надо было делать то, что можно было сделать, потому что нельзя все, чтобы было незавершенка. Тогда Il все faut будет. toujours mener des И choses поэтому à la fin. самый Donc, ce сложный qui и самый était le такой plus compliqué, дорогостоящий euh, продукт, le высокоскоростное направление, secteur оно de la уже grande vitesse по остаточному est принципу, что un оставалось как secteur залог, très как мы cher, demande beaucoup de fonds. разрабатываем, демонстрируем городское направление Donc, пассажирское il и y a грузовое. aussi И le это domaine факт. des transports Кому-то urbains, нравится, кому-то не нравится, это уже des свой вопрос. transports Но urbains где-то порядка passagers 2% et недофинансирования. transports de frais. Поэтому технологию, потому что самое Donc, сложное la там chose la plus compliquée, ce не n'est ипотека, pas не аэродром, который, l'essence, кстати, сделал сам самостоятельно еще до того, как обратился к les инвесторам. autorisations. Это еще даже в прошлом веке я это делал все, так? И это моя Donc, интеллектуальная c'est собственность. Она не ma создавалась одним propriété инвестором. intellectuelle. Самое главное, что чтобы Pour показать montrer la технологию, technologie, il надо построить faut тестовое mettre en пространство. œuvre, А il это faut тест construire товаров, les voies чтобы получить d'essai скорость. pour И это, avoir la естественно, делать vitesse. так, чтобы они обеспечили эту скорость. А не Parce qu'il просто faut построить, а потом assurer la подумать, grande как нельзя ехать. vitesse, Да? très И grande чтобы vitesse. машины Et pour que достигли les этой voitures скорости рейсовой atteignent автомобили, а cette не grande просто там ехали vitesse, со скоростью столько-то в час, как там в Хайперлуп. Потом говорят, ну мы потом еще поработаем, и скоро мы покажем donc более высокую скорость, правда, так и не il показали. faut travailler Так эта pour часть ça, не en будет делать, fait. потому что только вот эта часть стоит 200-300 Et миллионов c'est долларов. assez cher. On n'a Настолько pas очень eu дорого. cet И argent. так можно обижаться, Donc, вот мы зафинансировали, а единица говорит, что 1%. mm, Ну это по факту. Этого нет, да? c'est pourquoi je ne vais Поэтому я не буду здесь в pas детали plus вдаваться. en Так вот parler en опять détail, я mais обращаю внимание на тот факт, что je важно veux dire, не быть в технологии, а быть в je dis qu'il проекте, est plus который important дает d'être dans la... вот эта Ce технология n'est pas d'être dans la technologie, доходную mais часть и d'être dans прибыль. le projet pour Тогда твои assurer инвестиции une отобьются, и partie ты du вернешь profit, и еще заработаешь pour на этом. s'assurer un profit. Так вот, сейчас Donc, la фокус у logique des корпорации стал фокус corporations, le смещен focus est un с peu технологии на décalé. проект. Поэтому не важно, что инвесторы там Donc, ce n'est pas зафинансировали important que 1%. Вот l'investisseur очень en важно, finance что мы 1%, создаем, группа mais le компаний groupe создает de sociétés корпорации вот этого crée инфраструктурно-логистического le развития целых développement территорий целых стран, d'infrastructures где où ключевым учредителем будет le заумствованные fondateur технологии. То есть без инженерной команды doit être мы une équipe не будем d'ingénieurs. проект. Parce que sans Это ingénieurs, понятно. on Это ne peut rien главное faire. наше C'est notre достояние. plus Ни grand железо, ни бетон, ни эти станции, там, euh, ни машины, вот, которые стоят даже acquis. важнее те, кто это спроектировал, кто изготовил, кто потом, кто Donc, знает, как ее les совершенствовать, эту ingénieurs машину. А машина, sont она уже это прошлое. sont Прошлый une век уйдет force не très назад. précieuse. Да? А это C'est une дает école возможность d'ingénieurs, de проектам построить projets, de научных, construction, de production производственно-технологических, technologique. то есть это Il y a 60 60 инженеров, bureaux de отделов и construction. так далее. Вот что самое главное. Это заумствованные технологии. А кто владеет заумствованными Et технологиями? ce sont les Инвесторы, investisseurs капитал qui possèdent, и производство. qui Кто possèdent la владеет production, производством? Заумствованные технологии. les А кто technologies производит? Инвесторы. par Значит, câble. инвестициям тоже
владеет инвестор. Donc, Так ce вот, sont эти две deux компании sociétés qui при vont être подключении deux sociétés в clés создании корпораций dans la création des поделили corporations. четверть, 25% Et donc, уйдет за un ними quart в du этих profit va être проектах и технологиях проектах. И à поэтому eux. неважно, а там будет все строиться вокруг высокоснованного направления. Alors, ce n'est Неважно, pas сколько important инвесторы combien вложили, d'argent 1% или a été 20 или 100, investi. да? Важно, L'important, что они c'est qu'ils vont войдут faire в partie корпорацию, de la и в них corporation будет et ils vont avoir 25%, а не 25% et 1%. pas 1%. И imенно Et ces эти 25% vont 25% permettre позволят de зарабатывать на стадии gagner проектирования, au stade, à l'étape de на construction, стадии à l'étape de строительства projet и на стадии et à l'étape эксплуатации. d'exploitation. А Et la technologie, технология, просто если et владеть si on технологией, это possède не juste la позволяет, technologie, потому что проект производит ne кто-то permet другой, pas когда de начнет его gagner, строить, en fait. значит, будет зарабатывать на этом. Он будет эксплуатировать, Donc, значит, c'est будет на этом celui qui зарабатывать, понимаете? fait Но здесь l'exploitation. сместилась Donc, la логика в logique a été сторону un peu инвесторов. décalée Вот vers это надо, les чтобы инвесторы investisseurs. услышали. То есть Они меняется сама бежались на то, логика. что они всего лишь 1% зафинансируют. Это Donc, инвестиционная 1% площадка, это не d'investissement. нам, инвесторы здесь не виноваты. Это инвестиционные euh, платформы так работали, что они обеспечили. Так, потому что слишком много себе забирали инвестиций. А нам давали по стачному принципу. Ну, Alors, уже tout то, что est dans le passé. Dans le ошибочно futur, мы можем on va взять procéder большую сторону autrement et править, on да? va faire И поэтому mieux. Donc, notre наша позиция, она position на самом est деле не меняется относительно inchangeable инвесторов. par Наоборот, rapport мы aux адаптировались. investisseurs. On évolue. И поэтому все ранее Donc, принятые решения, они la décision сохраняются. précédemment adoptée est maintenue. И вот они сейчас будут Les иметь долю в investisseurs vont компаниях, détenir которая une будет развивать participation dans высокоскоростное la направление. И société вот это добавляет, ну, qui совершенно développera le новое. secteur de la grande И vitesse. Mais une разъясняет nouvelle комплексы теперь participation рассматривает s'ajoute. часть инфраструктурных Les проектов. complexes Это à вокруг grande vitesse них идет sont сшивка этих коридоров. Потому что considérés comme и урбанистика, там, линейный город, faisant и partie энергетика, которая intégrante будет des там, projets и связь, d'infrastructure. и сельскохозяйство, которое будет вокруг Donc, возводиться. И il тем va более avoir там la можно производить connexion, la по другим communication, технологиям, l'agriculture. созданным мною, та же ЮТР, эликсир плодородия, который в том же Вьетнаме показал прекрасные результаты, когда Donc, я знал, что целый сад там погибал, и когда стали les investisseurs auront la использовать ЮТР, possibilité то de сад ожил, и participer стал non seulement очень большой à результат. la technologie, je И veux то же dire, самое будем производить, mais также aussi использовать. aux То есть это все projets технологии. eux-mêmes. И оказывается, что во всем этом будут Ce участвовать sont nos акционеры, investisseurs qui vont потому что там participer ключевым à будет tout ça. учредителем за основные технологии. Поэтому что это Ce означает que для cela инвесторов? signifie pour les investisseurs, leur Их участие. Они participation. будут участвовать вот в рамках инфраструктурного логистического Et ils коридора seront в construits au течение sein многих de стран. corridors Причем мы уже сами будем et выбирать, ils в vont какую страну мы choisir пойдем, а не quel будем ждать, pays когда нас позовут. eux-mêmes Это совсем et другая ne история. pas attendre Они в участии в экономике à être тех appelés. проектов, Ils не vont дорог, être а именно intégrés à l'économie du projet инфраструктурно-логистических проектов. et ils И они будут иметь disposeront реальный d'un операционный véritable модель, modèle который будет позволить зарабатывать на opérationnel всех qui va стадиях leur permettre de gagner реализации à проекта. chaque étape de От réalisation des projets, проектоизыскательных работ до à partir эксплуатации до du завершения проекта. lancement du projet jusqu'à Поэтому это совсем l'exploitation. другая история. И C'est поэтому вот тут главное, что pourquoi, можно сделать, какой вывод, что инвесторы donc comme j'ai получают déjà dit, les возможность в этой логике, investisseurs новой ont логике, la участвовать не possibilité de в participer технологиях non или не seulement à la только в технологиях, technologie вернее, ou технологии одной, uniquement à la но technologie, mais в самих aussi aux проектах, projets где эти eux-mêmes, технологии où реализуются. les По факту technologies меняется sont просто сама réalisées. Donc, логика on peut dire que финансирования. la logique même du Правильно financement est понимаю? en Не только финансирование, но и train de реализация changer. проектов, управление Oui, ими, la gestion, on passe à un autre получение заказа и modèle так de далее. То есть gestion. мы раньше, еще раз повторяю, мы Oui, работали в логике просящего. on travaille dans une autre Никто не logique любит, когда их prосят. de celui qui Особенно у нас. demande. У них и так денег нет, On n'a бюджеты все распилены, уже все, знаете, намного on метр n'a вперед. pas le Так что просто recours дайте à деньги, мы там l'approche что-то хотим de la построить personne дорогу. qui demande. И они под разными предлогами затягивают процесс, потом говорят, ну, денег нет, давайте подождем, может, они появятся. Да? Donc là, Здесь
la logique elle-même, elle est en train de changer. On ne vient pas dans le pays pour demander quelque chose, mais on vient au pays pour donner quelque chose, pour proposer quelque chose, proposer un projet. Je mentionne ici le projet de Vietnam qui est en train de se réaliser, un projet où d'infrastructure qui peut permettre de faire travailler et d'apporter des dizaines de millions de Vietnamiens. Voilà ce qu'on veut donner au pays. On ne demande pas de l'argent au budget du pays. Nous avons l'intention d'attirer des fonds du marché. Et même les calculs les plus simples montrent que même si un Vietnamien investit $100 par an, ça va nous permettre de réaliser un projet, tout un projet. Et peut-être il y a ceux qui peuvent investir 1000, 2000. Donc ça va changer les choses. Donc il faut toujours reposer sur ses propres forces, pas demander à quelqu'un de nous aider. Et cette logique qu'on est en train d'appliquer. Donc, si on prend l'exemple de Vietnam, ce sont les investisseurs qui deviennent la force de ce projet. Et tout le pays peut s'épanouir grâce à la réalisation de ces projets. Beaucoup de demandes de l'industrie, même à l'agriculture. C'est pourquoi on quitte la logique, on passe au modèle de l'architecture, de notre propre architecture. On passe à un modèle de création de notre propre architecture d'investissement. Il est important de préciser que cela ne remplace pas les modèles classiques, mais les renforce. Et nous continuons notre collaboration avec le gouvernement, avec les investisseurs privés et avec les institutions de développement. Et nous mettons également en place un outil permettant d'accélérer les processus. C'est là, c'est comme ça qu'on a l'intention de travailler maintenant. Pourquoi au Bélarus, on a réussi à faire ce qui a été fait? Parce que j'ai essayé de le faire dans d'autres pays, mais j'ai réussi à le faire en Bélarus. Mais ce que je fais, j'ai arrêté d'aller demander aux autorités locales, au gouvernement. Donc, j'ai eu les résultats quand je suis venue et j'ai montré le résultat. Donc là, c'est le modèle. Ce n'est pas qui demande, mais celui qui donne. Voilà. C'est ça l'idée de la corporation. Merci beaucoup, Anatoly. Oui, le modèle avec lequel vous travaillez maintenant, donc dont vous avez parlé en détail aujourd'hui, c'est un modèle pour renforcer le processus de capitalisation et commercialisation de notre entreprise. Alors, les perspectives, les résultats, nous en avons et je comprends que nos investisseurs aimeraient connaître. La question principale demeure. Quand verrons-nous des résultats?
les résultats financiers ощутимой с et точки les résultats зрения en temps par коммерциализации rapport à la технологий, то есть по commercialisation du конкретным проектам, projet. ну и в целом. Когда мы Quand можем on увидеть peut voir les результаты résultats, или quand ожидать on их? peut s'attendre à voir les résultats. Я Je comprends понимаю les те attentes. ожидания. Я тоже не Moi так aussi, je suis un энтузиазирован был investisseur et как moi, j'attends инвестор. aussi Я просто et je понимаю все commence вот toutes нюансы, les все difficultés, сложности и проблемы, которые toutes les в этом nuances. возникают. Потому что я в Je процессе suis à внутри l'intérieur тоже de ce активен, да. processus, Но mais тут важно сказать честно, j'aimerais être honnête. результат появляется Les не résultats ne découlent из pas des ожиданий, attentes, mais d'un travail он появляется из systématique. системной работы. Есть Il такая y a un поговорка, можно повторить 100 раз, proverbe халва, qui халва, dit халва, халва. qu'on peut Вопрос в мощности. prononcer 100 fois le Потому mot что sucre, ожидания не mais лопнут так. ça va pas être plus А douce dans должна la bouche системная работа. après ça. Donc, il Поэтому est essentiel надо de souligner фокусировать un point главное. clé. Сегодня мы Aujourd'hui, pour впервые la première находимся в fois, точке, les где résultats результат dépendent non plus начинает des зависеть не от attentes, mais ожиданий, du volume а de от объема projets menés реализованных à bien. проектов и нашей Et системной c'est работы. pourquoi tous Именно les поэтому все changements текущие изменения actuels visent направлены un на seul одно — objectif, увеличить accélérer la скорость mise en продвижения œuvre этих de ces проектов. projets. И вот Et la корпорация corporation ускоряет accélère получение крупных проектов la стоимостью réalisation миллиарды, de даже plus десятки grands миллиардов projets. долларов. Если Donc, позиция si ожидания, мы on можем garde la 100 лет, 20, position 30, d'attente, 50 on лет. peut attendre encore des vingtaines d'années. А с Mais позиции, si когда мы on applique сами la это position создаем, ну вот мы уже за год. d'action, Так. on peut réaliser les choses en И un an, en 2 ans. мы именно C'est делаем вот именно это. précisément ce Мы que nous faisons. формируем Donc, on проекты, formule мы les сами projets, on оптимизируем optimise la технологии, я об этом technologie говорил, dont причем je делаем это parle постоянно. tout le temps, И tout le temps. это надо делать, Et on пока peut le жива faire технология, а tant que la транспортные technologie est технологии vivante. живут по 200-300 лет. Ну, вспомните, когда первые были железные дороги, когда первые автомобили появились, они еще Donc, les premiers раньше паровозы появились, когда automobiles, автомобили, правда, они были паровыми, si но on это уже prend больше 200 l'histoire, лет. И donc поэтому UST, ввести 200 elle лет a развития 200 ans de все-таки. И надо développement devant soi. совершенствовать и оптимизировать Donc, технологии все эти c'est 200 лет, pourquoi что il происходит faut и в penser aussi автомобилестроении, и в à авиации, и в железнодорожном транспорте, не optimiser la один. technologie И мы к тому et же выстраиваем après финансирование, а не ждем от appliquer le кого-то, financement. кто нам выстроит. И не Donc, выстроит tout именно dépend от de нас nous. самих. Мы сами должны сделать. И Et вот c'est это и есть ça создание условий для получения прибыли. les conditions Мы de la не можем взять rentabilité. и нарисовать прибыль. Nous Прибыль ne появится pouvons pas как nous халва. Не появится. contenter de feindre la Мы можем сделать rentabilité. так, что она станет Nous pouvons неизбежной. la rendre inévitable. Анатолий Эдуардович, Et в donc, конце, à la fin нашей de notre встречи хотелось бы rencontre, услышать on ваше aimerait видение того, avoir votre vision des perspectives перспектив des выплат paiements et la вознаграждений и capitalisation de la technologie. капитализации Comment технологий. Как vous вы la это видите voyez? и какие у нас есть в Hum, этом направлении, Quelles какие могут быть у pourront нас être nos ожидания attentes и насколько они сейчас et est-ce qu'ils sont фундаментально обоснованы? fondés actuellement? Я не буду Bon, совершать je vais pas ошибку и faire говорить une даты. erreur, je vais pas Это vous будет donner, je неверно. peux pas vous donner une date, Только c'est que Бог le знает. Dieu qui le Точную sait. дату я не знаю, да? Mais je peux Я vous могу parler des сказать о тенденциях, tendances, что сейчас ce qui se происходит, passe да? maintenant. Tout ce И qui вот se fait все, что actuellement мы делаем, est направлено как раз axé именно на это, чтобы, sur cet objectif. как можно On раньше aspire à охватить ce que H4. И вот каждый проект реализованный, и ça va пусть être даже маленький, réalisé au он plus vite. приближает Chaque к projet метке achevé C1 100. rapproche le début Не des потому, paiements. что он дал большую Mais il y доходную a une часть, tâche нет, plus потому что дал importante возможность заключить encore. более серьезные контракты, где как раз есть большая доходная Ou часть. bien Либо nous самим pouvons начать réaliser les реализовывать projets проект, nous-mêmes. потому что вот даже тоже то, что я говорю, Ханой Хашимин, Donc, si on n'en если montre мы не pas покажем в dans других странах les autres pays первый un проект реализованный, нам projet не поверят. réalisé, А если мы personne покажем, видите, там же ne va nous работает, croire. мы же не ошиблись, так почему вы считаете, что мы Donc, здесь on тоже doit ошибаемся? Так все continuer à доработано, travailler. и все On получится. va Мы пройдем такой же путь здесь, как suivre сделал свой notre финансово основной chemin. опыт. И мы On possède владеем une и технологией, technologie. и всем остальным. Лучше всех в мире в этом Donc, направлении. dans ce Направлении domaine скоростных технологий. des Так? И transports par поэтому câble, tout ce qui то, se что происходит, оно passe, неизбежно приближает ça вот approche это время le получения moment de серьезной la прибыли réception и du profit. чтобы начать
Et начинать платить выплаты. И я не специалист, но je ne peux работа на определенный pas период. vous И я dire, не могу vous назвать дату, donner une date потому précise. что Ça peut être même все зависит от arrivé того, cette допустим, année, mais с on n'a огромными pas de date подушку précise. инвестиционную для того, чтобы прийти во Вьетнам и со своими первыми деньгами, чтобы сделать технико-экономическое обоснование. Это порядка $10 миллионов. Потому что правительство надо Alors, привнести je vous dis деньги que к инвесторам. А с au проектом gouvernement, il faut обоснованным, а это s'adresser есть бизнес-план и avec технико-экономическое обоснование. les Поэтому papiers, да, avec оно des за счет своей projets силы, qui sont déjà причем это, ну, доли conçus. процент от стоимости проекта. Доли процента. Et après, А потом, имея вот avec tout это, ça, on va мы au выходим на marché рынок и en выкачиваем proposant серьезные деньги. de И l'argent эти серьезные sérieux. деньги, ведь там, если говорить о таком крупном проекте, то там Donc, под il y a $1 миллиард parfois идет только на un... проектно-изыскательские работы. А кому мы закажем их? Естественно, заимствованные технологии. Значит, кто станет получать прибыль? Заимствованные Donc, технологии. А le кто profit учредили, кто владеет заимствованными технологиями? Инвесторы. va Значит, кому aller это aux пойдет прибыль? investisseurs. Инвесторам на выплату вознаграждения. Так это может произойти в этом году. А может и не Donc, произойти. mais il faut faire Если мы un этого не сделаем travail, и не il пройдем faut этот этап. faire les Поэтому étapes не только от nécessaires. меня Je зависит. peux Я vous donner даю un вектор, vecteur, и я une даю impulsion импульс, и сам pour que максимально ça участвую, soit чтобы это было réalisé. реализовано. Mais je ne suis pas Мероприятие зависит. seule. Я один из немногих. Tout ne Я dépend pas один de moi. человек не может быть Hum, один в поле не воин, как Je ne говорят, peux да? pas faire tout Поэтому я seul. тоже один в поле не воин. Nous avons У une нас есть сообщество инвесторов. communauté d'investisseurs et nous avons une Есть инвестиционная plateforme площадка, которая тоже является d'investissement такой qui est notre опорой base инвестиционной нашей, вот, чтобы пройти вот эти où первые les этапы premières этих étapes проектов. peuvent И être поэтому passées. Donc, on peut мы créer la можем создать эту capitalisation капитализацию, причем à все la должно hauteur все по du стабильным potentiel потенциалам. А de la американка огромная. technologie. Это же отрасль. C'est И tout un я domaine. много доказательств приводил, и могу вкратце сказать, Et ce domaine, что ce эта n'est pas отрасль, un она не domaine транспортная, de она transport, mais c'est un domaine инвестиционно-логистическая logistique. отрасль, где вот есть все, не только транспорт, а все остальное, что я сказал, и урбанистика, энергетика, и связи, сельское хозяйство, Et даже il y a bien sûr если le взять только transport, транспорт, mais le рынок potentiel потенциал du сотни marché, триллионов c'est долларов. 3 А вот trillions сколько de мы займем dollars. там места, Mais и tout какую dépend de nous, часть quelle partie de ce мы marché займем, on да, va и occuper сможем ли et такую часть quel выйти profit on peut доходную, это же avoir. не только от меня зависит. Вы On a создаете créé la технологию, в первую technologie, очередь, donc это моя часть работы, c'est mon я travail генеральный en tant конструктор. que Я это le сделаю. constructeur général. А Mais вот дальше après, уже зависит не только от le меня, reste ne dépend а от наших que de moi. инвесторов Ça нынешних, dépend des от наших investisseurs будущих actuels, инвесторов, des investisseurs от того, как potentiels заработать et корпорации, de как она будет notre управляться и travail кем будет qui va управляться в être той или иной fait. стране, Si on va faire le эффективно, travail неэффективно и так далее. Вот efficace от ou чего pas это все зависит. efficace. Donc, Поэтому le temps время ожиданий, d'attente оно сужается. Что-то diminue. произойдет быстро. Ça peut être Насколько fait быстро? assez vite, mais Ну, tout зависит от dépend de всех нас. nous-mêmes. И вот мы подошли вот к этому Mm. фактически Et donc voilà, важному, но не nous avons atteint завершающему ce этапу. stade Этапу assez important de la mise en внедрения œuvre du технологий, passage масштабированию и выходу à на l'échelle de мировой la рынок. technologie. Prичем Et je повсеместно, veux а не в dire que одном c'est месте. partout, pas Все. uniquement dans un seul endroit, mais partout. Анатолий Эдуардович, благодарю вас Et и хочу je сказать voudrais от aussi имени dire de la инвесторов part и des как руководитель investisseurs et краудинвестингового направления платформы SW Systems des маркетинговой participants de la компании Foundry. plateforme, je voulais souligner Подчеркнуть le важную rôle роль des нас, investisseurs инвесторов, в dans этом toute всем cette направлении, в будущем масштабировании. И хочу direction. сейчас сказать Et от je себя, voudrais обращаясь к инвесторам, m'adresser à дорогие nos партнеры, дорогие partenaires, коллеги, chers друзья, amis, chers инвестора и collègues. Анатолия Эдуардовича в Oui, первую очередь. Действительно, l'étape, вот этап, на который сейчас мы вышли, о чем сказал Анатолий Эдуардович Юницкий, многое зависит и в cette этот период période, времени beaucoup de именно от choses нас. dépendent Потому nous, что та de nous. программа, которая у нас сейчас Nous avons запущена, lancé un программа programme оптимизации финансирования d'optimisation всей du группы компаний, financement она pour le направлена на passage à l'échelle. масштабирование в первую очередь Elle est и visée à la коммерциализация commercialisation de la технологий technologie EST. И как мы видим, уже euh, это des будет transports par отражаться в создании câble et ça корпорации va эффективного refléter развития.
Поэтому euh, сейчас тоже многое dans зависит от les нас, потому créations что d'infrastructures. этот Donc, вот cette путь, voie qu'on который a сейчас choisie, выбран, он cette voie действительно qu'on a может choisie, elle peut ускорить ту accélérer капитализацию, которую мы les ожидаем. résultats. Но здесь Mais nous мы с вами pouvons тоже aussi можем jouer un сыграть rôle ключевую clé роль, как когда-то сыграли в que nous avons 2014 году, когда déjà технология joué только une fois создавалась. А теперь мы quand можем les сыграть ключевую роль, technologies когда va технология être, будет масштабироваться. passe- Да, Анатолий euh, Эдуардович, вы хотели что-то va добавить? passer à l'échelle. Alors, Ну, je я могу voulais сказать только одно rajouter un главное. truc. Мы Nous avons прошли вместе с нашими инвесторами очень passé большой и une сложный путь. voie, un chemin Мы très long, très создали compliqué отрасль avec nos образующих технологий, энергетики. investisseurs. Сегодня мы Nous создаем, avons мы, parcouru vraiment un long как chemin et nous международная. avons créé la technologie. И Et это совершенно aujourd'hui, разные nous задачи. créons le Marketing marché. или Ce sont создание. deux tâches И fondamentalement мы différentes. находимся вот во Et времени этого роста, nous движения sommes роста dans une и раскрытия période de рабочих мест. croissance. И успех Et в cette первую croissance a очередь déjà и выход на commencé прибыль et le succès, и выплату наших la rapidité, вознаграждения нашим le délai des инвесторам paiements неизбежен est в inévitable ближайшем будущем. В dans этом notre futur. моя J'en suis твердая уверенность и persuadée. мое убеждение. C'est Это неизбежно в inévitable протяжении dans le ближайших futur le plus proche. Merci Спасибо, beaucoup, Анатолий Эдуардович. Monsieur Могу только Yunitsky, сказать, да будет pour так, que чтобы tout это ça все soit случилось, а мы, как réalisé. инвестинговое сообщество, Je вас peux vous dire que поддержим. la communauté И va сейчас vous я supporter хочу pour от всего obtenir нашего cet objectif. сообщества, Donc, от je всех voulais наших vous инвесторов сказать remercier вам огромное de la part спасибо de toute la за то, communauté. что сегодня вы Merci с нами провели полтора d'être часа avec nous времени в прямом mm, эфире в aujourd'hui. воскресный день Merci и d'avoir дали нам expliqué понимание того, какие есть результаты у нас euh, сейчас и что нас ожидает в les ближайшем objectifs будущем, в текущем et les году и, résultats возможно, даже в qu'on a en ближайшие ce месяцы. moment-là. Спасибо вам Merci огромное, Анатолий beaucoup Эдуардович, и et до следующей voilà, встречи, merci. которая, Et как la минимум, у prochaine нас fois. состоится в ближайшей перспективе. Et merci Спасибо. à vous tous aussi. И вам всем Je vous спасибо. souhaite Всего plein de доброго. bonnes До choses. свидания. Благодарим. Au revoir. Коллеги, всех Chers collègues, также merci благодарю beaucoup de за votre активное участие participation в сегодняшней active. встрече. Je Хочу voulais напомнить, juste что vous в rappeler рамках que dans le cadre оптимизации d'optimisation du финансирования работы financement компании GTI у нас sur la очень платформа есть plateforme, Double Decision до jusqu'au 25 29 mars, марта в on a Литве. prolongé la Также на возможность possibilité приобретать d'acheter специальные des offres предложения, которые у нас spéciaux. есть с повышенными Euh, дисконтами 700 et je плюс. vous rappelle Также aussi напомню, que коллеги, tous les что у investisseurs всех qui ont инвесторов, которые приобретали acheté инвестиционные au mois de предложения в janvier, en январе, в février, en феврале mars и даже в des марте packs. месяце, кто Donc это сделал maintenant, досрочно, у вас сейчас vous pouvez есть encore возможность acheter повторить эти ces mêmes условия packs на sur les уникальных условиях, conditions которые uniques уже qui vont plus однозначно être повторяться не répétées будут dans с le такими futur. историческими дисконтами. Et Также on мы с вами va ожидаем attendre очередной нашей la réunion традиционной встречи traditionnelle le 22, jeudi. где Donc, on va nous мы с voir le вами 26 встретимся mars et je 24 vais répondre марта, и à я la plupart отвечу des на questions qui большинство vont вопросов, venir de которые vous. будут от À вас. partir du С lundi, понедельника у нас выйдет on va lancer un анкета, которая formulaire будет форма обратной связи для avec того, des чтобы вы questions могли auxquelles je задать vous эти вопросы invite и à заранее смогли répondre. подготовиться к ответам, Donc, и pour мы с notre вами travail плодотворно в soit четверг fructueux поработаем. jeudi Ну и prochain. также напомню о том, Et je что voulais у aussi vous многих rappeler наших que партнеров, которые nos находятся в plusieurs разных странах, partenaires dans есть plusieurs pays возможность принять, ont la possibilité подать de заявку poser une на demande принятие участия в de мероприятии, которое будет participer 5 le апреля. 5 Это день avril. старта C'est объявления le jour статуса du продаж lancement на des ventes обновленной макетинговой платформе sur notre Microglobal. plateforme И Micron наши Global. Et donc, nos leaders et les лидеры, наши investisseurs инвесторы смогут peuvent, в dans le формате format d'un телемоста téléport, принять участие в participer мероприятии, которое будет 5 à cette апреля. réunion Поэтому, друзья, у le нас с 5 вами avril. Donc, впереди очень on активная arrive à фаза une étape работы. Мы très готовимся active к старту du travail. платформы, On к fait старту tout pour nous продаж. И préparer это время давайте проведем au активно. И lancement это все des очень ventes. сильно в синергии, как сегодня говорил Donc, Анатолий Эдуардович, употребляя такое on va слово, faire tout даст notre нам possible, ce qui va nous хорошие donner le bon результаты по résultat. итогу марта месяца и Et заложит voilà, donc основание il для faut активной работы в faire les апреле. bases pour un Всех, travail коллеги, еще fructueux. раз Merci de благодарю. votre Пожелаю вам participation. Je vous прекрасного souhaite un воскресного bon вечера. У après-midi, кого bon fin уже de вечер, у кого week-end день et, прекрасного дня. Ну и, et ceux соответственно, qui те, кто находится
qui ont le matin, je vous souhaite bonne journée et je vous attends à nos prochaines émissions. Merci beaucoup. À la prochaine fois. On apprécie beaucoup votre travail et nous vous aimons beaucoup. Et on compte sur votre travail fructueux qui va nous apporter beaucoup de résultats positifs. Au revoir. The lights begin. The code runs clean. Machines awake, but nothing's seen. A measured breath, a silent cue. We start again. Because we do. Repeat, obey, repeat again. The system speaks, we understand. We can do it. That's enough. We can do it. Hard and rough. We can do it under rule. We can do it. Keep it cool. The glass reflects, the wires hum, a sterile faith in what's to come. Hands aligned, no need to feel. Control becomes the new idea. Command received, delay, decline. We leave no trace, we stay confined. We can do it. We comply. We can do it. We don't try. We can do it in the gray. We can do it night and day. Motion pure, no cause, no sin. Progress carved in discipline. Silence builds, the world resets. We do what the system expects. We can do it.